Первый слайд о текущем положении дел по отраслевым сметным нормативам. Есть два сборника ОСН на работы по содержанию автомобильных дорог и по их ремонту. По ремонту автодорог ситуация следующая. В сборнике 130 сметных норм, уровень цен 2015 год. При этом применять эти нормативы не представляется возможным, потому что отсутствует как методика, устанавливающая правила определения сметной стоимости ремонта автодорог, так и нормативы накладных расходов и сметной прибыли. И выход закономерный. При определении сметной стоимости ремонта автодорог используется федеральная сметно-нормативная база Минстроя России ФСНБ 2022. И применяется ресурсно-индексный метод. Здесь все понятно, очевидно. А что со стоимостью работ по содержанию автодорог? В сборнике 1066 сметных норм, уровень цен 2012 год, методические рекомендации есть, нормативы накладных расходов и сметной прибыли тоже имеются. Пока просто обратите внимание на эти значения, мы обязательно о них поговорим, но чуть позднее. Вроде все, что нужно, имеется. Но, как мы выяснили и как указано на этом слайде, текущий уровень цен можно получить только с помощью индексов дефляторов Минэкономразвития, написано. Не совсем понятно, почему должны применяться прогнозные индексы Минэкономразвития, а не фактические индексы Росстата. Но в любом случае такая стоимость далека от достоверной, согласитесь. В Минтрансе это тоже прекрасно понимают и понимают, что необходимость переработки отраслевых сметных нормативов назрела, а от себя добавим даже перезрела. На этом же слайде вы видите, каким образом это будет реализовано. Актуализация ОСНС будет проводиться путем сопоставления ресурсов с классификатором строительных ресурсов, чтобы можно было применять индекс на ценовые показатели сплит-форм. Это ровно то, о чем мы только что говорили. А еще планируется разработка недостающих сметных норм как по ремонту автомобильных дорог, так и по их содержанию. И на этом слайде не указано, но со слов представителя Росдорнии еще планируется разработка ОСНС по диагностике автомобильных дорог. Указание на 2024 год я оставлю без комментариев. Надо сказать, что на сегодня следов нового сборника ОСНС 2025 нам найти не удалось. Отсюда и 3 восклицательных знака на предыдущем слайде.